السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Как мы знаем, 20 февраля является для нас днем пророчества об обетованном реформаторе. Это великое пророчество, в котором обетованному Мессии мир ему была явлена благая весть о рождении великого Сына. Он должен был обладать множеством величественных свойств. Это пророчество содержало в себе весть о его долголетии и необыкновенном развитии общины обетованного Мессии мир ему за время его эпохи. История Ахмадията свидетельствует о том, что в течение 52-летнего периода халифата обетованного реформатора Хазрата Мирзы Башируддина Махмуда Ахмада, да будет доволен им Аллах, исполнились все части этого пророчества. Для справедливого и обладающего духовным зрением человека достаточно одного этого пророчества, чтобы доказать истинность Хазрата обетованного Мессии мир ему. Через 3 дня наступит 20 февраля. В этой связи я представлю вашему вниманию некоторые отрывки из Писаний обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, который прольет свет на исполнение сущности этого пророчества. Хазрат обетованный реформатор был избран халифом в 1914 году. Хазрат обетованный реформатор видел себя исполняющим все части пророчества. Богословы и члены общины также считали его обетованным реформатором. Тем не менее, сам он никогда не называл себя обетованным реформатором. Только когда наступил 1944 год и прошло уже 30 лет со времени его халифата, на основании одного из своих вещих снов он объявил о том, что именно он является обетованным реформатором. В этой связи он сказал: «Для меня очень трудно и тяжело объявлять об этом. Также мне тяжело рассказывать подробности этого сна. Более того, он говорил, что очень стесняется говорить о своих вещих снах и откровениях. Однако в некоторых случаях он говорил, что ему придется иногда рассказывать об этом.
Одним словом, до этого члены общины и богословы говорили ему о том, что он должен объявить себя обетованным реформатором. Однако он отвечал: «Несмотря на то, что я являюсь обетованным реформатором, и это пророчество исполнилось в моей сущности, не следует объявлять об этом». Однажды, отвечая на вопросы членов общины, обетованный реформатор сказал: «Сколько человек из мусульманской уммы объявили себя реформаторами и обновителями из списка, подтвержденного обетованным Мессией мир ему? Более того, я слышал, что обетованный Мессия мир ему считал правителя Аурангзеба, падишаха империи великих моголов, реформатором. Но разве он объявлял об этом? Умар ибн Абдуль-Азиз считается реформатором, но разве он объявлял об этом? Одним словом, объявление не обязательно для тех, кто не является пророком. Это обязательно только для пророков. Необходимо оценивать только действия тех, кто не является пророком. Нет надобности объявлять, если дело исполнено. В этом случае, если он откажется объявлять об этом, мы подтвердим, что он является исполнителем того или иного пророчества. Если Умар ибн Абдуль-Азиз отказывался от реформаторства, мы подтверждаем, что он являлся обновителем своей эпохи. Поскольку для обновителя не обязательно объявлять об этом. Объявление необходимо для обновителей, являющихся посланниками. Однако того, кто поднимает упавший ислам и разрушает атаки его противников, даже если он не знает об этом, мы назовем обновителем. Об этом может объявить только тот, кто самим Богом назначен обновителем, как об этом объявил обетованный Мессия мир ему. Одним словом, мне нет необходимости объявлять себя обетованным реформатором, и мне не стоит беспокоиться в отношении клеветы моих противников, поскольку в этом нет ничего зазорного. Истинным почетом является то, что даровано Всевышним Аллахом, даже если это унизительно в глазах этого мира. Если человек идет по пути Всевышнего Аллаха, он обязательно обретет почет и уважение в его глазах. В свою очередь, тот, кто лжет и настаивает на своем ложном притязании по причине своей хитрости, обретет успех среди людей, однако он не будет удостоен почета и уважения в глазах Всевышнего Аллаха. Он ничего не обретет, и наступит день, когда он пожнет позор. Одним словом, всегда избирайте правдивость как в религиозных делах, так и в мирских делах. Пользу обретет только тот, кто терпит убытки ради Всевышнего Аллаха. अगर वो खुदा ताला के रास्ते पर चले तो उसकी दरगाह में वो ज़रूर मुअज़्ज़ज़ होगा और अगर कोई शख्स झूठ से काम लेकर अपने गलत दावे को साबित भी कर दे और अपनी चुस्ती या चालाकी से लोगों में गलबा भी हासिल कर ले तो खुदा ताला की दरगाह में वो इज़्ज़त हासिल नहीं कर सकता और जिसे खुदा ताला के दरबार में इज्जत हासिल नहीं वो खा ज़ारी लिहाज से कितना मुअज़्ज़ज़ क्यों ना समझा जाए उसने कुछ खोया ही है हासिल नहीं किया और आखिर एक दिन वो दरीन Здесь обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, разъяснил одно правило.
заключающийся в том, что та истина, с которой пребывает Всевышний Аллах, является практическим доказательством Его помощи и поддержка, и нет необходимости объявлять об этом. Да, если это будет угодно Всевышнему Аллаху, об этом будет объявлено. Так что если вы хотите проверить кого-то, выполняет ли он религиозные дела согласно желанию Всевышнего Аллаха, то проверьте, пребывает ли с ним поддержка и помощь Всевышнего Аллаха. Одним словом, он должен объявить об этом только по повелению Всевышнего Аллаха. Он должен объявить следующее. Всевышний Аллах открыл мне это, и теперь я должен объявить, что я являюсь исполнителем пророчества об обетованном реформаторе. После этого объявления, с одной стороны, это обрадовало членов общины, а с другой стороны, кто не присягнул халифу общины, начали выдвигать возражения. मुझे अल्लाह ताला ने अब वाज़े कर दिया है और अब मैं ऐलान भी करता हूँ कि मैं ही पेशगोई मुस्लिम आउद का 27 декабря 1945 года, во второй день Джалсы Салана, ежегодного съезда общины, в одном из своих докладов, упоминая Муальви Мухаммада Али, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: «После того, как я объявил о том, что я являюсь обетованным реформатором, Муальви Мухаммад Али стал выдвигать возражения, подобно Муальви Санауле. Согласно повелению Всевышнего Аллаха, я рассказываю о своих снах и откровениях. Однако Муальви Мухаммад Али не предоставляет своих снов и откровений. В течение 30 лет он предоставил только одно откровение. Но произошедшие события показали ложность его откровения. Одним словом, он не может предоставить откровение по причине того, что он его не получает. Ему остается только выдвигать возражения. Каким образом он может противостоять мне, если не будет выдвигать возражений? Противники пророков Авраама, Моисея и Иисуса миром не отрицали того, что они получали откровение, поскольку они знали о том, что все пророки до них получали откровение. Противники пророков, для того, чтобы противостоять им, считали, что их откровения являются ложными. Точно так же противники посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, считали ложными его откровения, упаси Аллах. Если откровения посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были ложными, согласно утверждениям иудеев и христиан, то ревность Всевышнего Аллаха требовала ниспослания им откровения против посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы раскрыть его ложь. Тем не менее, Всевышний Аллах лишил их откровения, что подтверждает истинность посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в отношении того, что иудеи и христиане были неправы. А теперь Муальви Мухаммад Али считает мои откровения ложными. Однако почему Всевышний Аллах не посылает ему откровения против меня, чтобы мир узнал о том, что Муальви Мухаммад Али прав, а я не прав? Удивителен тот факт, что если один человек днем и ночью своим обманом и ложью вводит в заблуждение творение Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах при этом не проявляет ревности. Так что если не проявляется ревность Всевышнего Аллаха, то это означает, что Муальви Мухаммад Али не является приближенным Всевышнего Аллаха и не получает его откровений. Одним словом, истину всегда отрицали. Эта вереница отрицаний, противодействуя истине, продолжается с самого начала. Одним словом, противники всегда выдвигали возражения, но при этом они не могут предоставить доводов в поддержку своих возражений.
Они не могут предоставить своих откровений и вещих снов, поклявшись Всевышним Аллахом, поскольку они знают, что будут схвачены Всевышним Аллахом. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые из вещих снов, видений и откровений обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Об этих вещих снах он рассказывал в своих объявлениях. एतराज़ तो हमेशा करते चले आए हैं, लेकिन उसको रद्द करने के लिए मुकाबल पर कोई चीज़ पेश नहीं कर सकते और ना ही कर सकते हैं अल्लाह ताला को गवाह बनाकर कि हम अल्लाह ताला को गवाह बनाकर अपने इल्हाम या ख्वाब या रोया पेश करते हैं. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: «Самым первым откровением, которое указывает на обретение мною этого сана, является откровение, полученное мной еще при жизни обетованного Мессии мир ему. Я рассказал о нем обетованному Мессии мир ему, и он записал это в своей записной книжке. Об этом откровении я рассказывал неоднократно. Раньше я связывал это с эпохой своего халифата. Однако теперь мой разум пришел к выводу о том, что в этом откровении Всевышний Аллах указал на обретение мною того сана, который я должен был обрести от Бога. Это откровение гласило: «Поистине те, которые последовали за тобой, будут выше тех, которые не уверовали до Дня Воскресения». В этом откровении есть очень тонкий намек относительно порядка исполнения пророчества. Откровение, которое получил Назарейский Мессия мир ему, упомянуто в Священном Коране, и оно немного отличается. Оно гласит: «И делающий тех, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до Дня Воскресения». Мое же откровение гласит: «Поистине те, которые последовали за тобой, будут выше тех, которые не уверовали до Дня Воскресения». Причина этого заключается в том, что притязания Назарейского Мессии мир ему состояли в том, что он был последним пророком в пророческой цепи пророка Моисея мир ему. Сначала люди противодействуют такому виду притязаний, но затем, спустя длительное время, они начинают верить в него. А во имя исполнения пророчества об обетованном реформаторе Всевышний Аллах сначала избрал его халифом и одарил его общиной, поэтому в этом случае слова «и делающий тех» были лишними. Притязание Мессии мир ему было таким, что люди сразу же стали отрицать его, за исключением тех, кто принимает притязание пророка, обладая качествами Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Весь остальной мир считает пророка лжецом, когда он выдвигает притязание на обладание саном пророка. Посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сначала веровало всего 3 человека, в то время как в халифа общины с первого же дня уверовала вся община. Одним словом, в откровении поистине те, которые последовали за тобой, будут выше тех, которые не уверовали до Дня Воскресения. Всевышний Аллах указал на то, что Он подарит мне уже подготовленную общину, и затем, день за днем, Он укрепит ее связь со мной. Он укрепит эту связь до такой степени, что эта община будет называться моей общиной. Некоторые люди будут оказывать мне противодействие, однако Всевышний Аллах одержит верх над теми, кто не уверовал в Меня до судного дня. Эта победа будет завоевана с первого дня моего имамата. Поэтому нет необходимости в словах «и делающий тех, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до Дня Воскресения». То есть, мне не следует ждать, пока люди уверуют в Меня, либо вынесут фетву против Меня, либо будут насмехаться надо мной, унижать Меня и противодействовать мне в обеих частях мира. Напротив, Всевышний Аллах вручит мне уже подготовленную общину обетованного Мессии мир ему, и с того дня, когда мне будет вручена эта община,
она станет одерживать верх над моими противниками. Так и произошло. Община Назарейского Мессии мир ему пришла к победе спустя 300 лет. В то время как после того, как Всевышний Аллах одарил меня саном халифа, мои последователи в течение нескольких недель одержали победу над моими противниками и теми, кто не присягнул мне. По милости Всевышнего Аллаха, эти победы увеличиваются день за днем. Те, кто не присягнул мне, говорили, что я объявил себя обетованным реформатором, опираясь лишь на один сон. Однако это был не сон, поскольку в нем содержались слова, о которых я рассказал выше, то есть он является откровением, и ему уже 40 лет. Всевышний Аллах благословил меня тем, что я стану имамом единой общины. Некоторая часть этой общины будет противостоять мне, но большая ее часть останется со мной. Они и будут одерживать победы до судного дня. В Откровении есть еще один намек. Поистине те, которые последовали за тобой, будут выше тех, которые не уверовали до дня воскресения. Это означает, что в один из дней Всевышний Аллах назовет меня отражением христианского и мусульманского мессии, поскольку община принадлежит халифу, пока он жив. Общины пророков продолжают жить и после их смерти. Также в словах «не уверовали» содержится указание на то, что после получения мною статуса халифа мне будет дарован еще один статус, который проявится в виде отражения качеств некоторых пророков. Всевышний Аллах свят, и Он не будет спрошен за то, что Он делает. Затем последовали видения, которые я узрел еще при жизни обетованного Мессии мир ему. В видении, подтверждающем мой сан, я увидел, как я вышел из комнаты обетованного Мессии мир ему и оказался на веранде, где он сидел. В этот момент один человек передал мне посылку и сказал: «Это для тебя и для обетованного Мессии». Я увидел, что на этой посылке было написано два имени — Мухи-ад-Дин и Муин-уд-Дин. Мне пришла мысль, что одно из этих имен относится к обетованному Мессии мир ему, а второе — ко мне. Поскольку в то время я был ребенком, я не слышал о Мухи-ад-Дине ибн Араби, но я знал, что правителя Аурангзеба звали Мухи-ад-Дин. И в этот момент я подумал, что имя Мухи-ад-Дин относится ко мне. Хазрат Муин-уд-Дин Чишти был святым человеком в Индостане, поэтому я думал, что под именем Муин-уд-Дин подразумевался обетованный Мессия мир ему. Однако спустя некоторое время я узнал, что Хазрат Мухи-ад-Дин ибн Араби был великим святым, и я понял, что под Хазратом Мухи-ад-Дином подразумевался Хазрат обетованный Мессия мир ему, который вновь оживил религию. А Муин-уд-Дином был я, поскольку я помогал религии. Таким образом, обетованный Мессия мир ему является оживителем религии, в то время как я являюсь его помощником. Это подобно матери, которая рожает ребенка, и кормилице, которая кормит его. कशफी हालत में जब मैं उस पार्सल पर लिखा हुआ पता देखता हूँ तो वहाँ भी मुझे दो नाम लिखे हुए नजर आते हैं और पता इस तरह दर्ज है कि मुहय्युद्दीन और मोइनुद्दीन को मिले। आप फरमाते हैं मैं कशफ में समझता हूँ कि इनमें से एक नाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का है और दूसरा नाम मेरा है। उस वक्त चूँकि मैं बच्चा था और हज़रत मुहय्युद्दीन साहिब इब्न अरबी का नाम मैंने सुना हुआ नहीं था, सिर्फ औरंगजेब के मुतालिक मैं जानता था कि उनका नाम मुहय्युद्दीन था। Третье откровение, которое я получил после смерти обетованного Мессии мир ему, гласит: «О род Давида, творите в благодарность». В этом откровении слово «творите» означает поступать согласно желанию Всевышнего Аллаха. Слова «народ Давида» означает то, что Всевышний Аллах уподобил меня пророку Соломону. Пророк Соломон был наместником пророка Давида и его сыном.
Это откровение было ниспослано с такой мощью, что я ощущал это в течение долгого времени. Это откровение было очень ясным, и когда я рассказывал о нем своим ровесникам на прогулке, я забывал о том, что обетованный Мессия мир ему уже умер. Я страстно желал бегом отправиться к обетованному Мессии мир ему и рассказать ему об этом. Четвертым моим доводом также является сон. Во сне я видел в комнате для молитв обетованного Мессии мир ему и возносил мольбу. Внезапно мне было явлено, что обетованный Мессия мир ему является пророком Авраамом. Затем от Всевышнего Аллаха мне было явлено, что в этой умме есть множество Авраамов. Мне было явлено относительно первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, что и он тоже является Авраамом. О нем было сказано, что он есть Ибрахим Адхам. Адхам был правителем, который, став суфием, оставил свою власть. Мне было явлено, что первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, является Ибрахимом Адхамом. Мне также было явлено, что и я являюсь Авраамом. Пятый мой довод следующий. Незадолго до смерти обетованного Мессии мир ему во сне я услышал звон колокольчика. Этот звон был похож на звон бронзовой чаши, по которой чем-то ударили. Но этот звон колокольчика был более тонким и приятным, и он был наполнен гармоничной, услаждающей слух мелодией. Этот звон постепенно увеличивался до тех пор, пока не принял форму рамы, висящей в воздухе, подобно раме картины. Затем я увидел, что в этой раме появляется картина некоего красивого существа. Затем эта картина зашевелилась, и спустя некоторое время внезапно из этой картины выпрыгнуло некое существо, которое встало передо мной. Я понял, что это ангел Всевышнего Аллаха. Обращаясь ко мне, он сказал: «Приходи ко мне, я научу тебя суре Аль-Фатиха». Таким образом, он начал учить меня суре Аль-Фатиха. Он учил и учил меня. Когда он дошел до аята «Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи», он сказал: «До тебя все толкователи толковали суру Аль-Фатиха только до аята «Властителю судного дня». Но я научу тебя толкованию всей суры до конца». Таким образом, он научил меня толкованию всей суры Аль-Фатиха. Проснувшись, я вспомнил какую-то часть толкования, которому он меня научил, но я не записал его и забыл об этом. Утром я рассказал свой сон первому халифу обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Я сказал ему, что, проснувшись, я помнил, чему учил меня ангел, но утром я все забыл. Первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, с недовольством сказал мне: «Тебе нужно было записать это. Ты потерял много знаний». С этого дня и по сегодняшний день Всевышний Аллах раскрывает мне новые смыслы Священного Корана. Теперь я думаю о создании программы для подтверждения основ исламской цивилизации и исправления общины. Всевышний Аллах явил мне очень ясную и совершенную программу, основанную на суре Аль-Фатиха. Следуя ей, ислам получит такое развитие, которое приведет противника в изумление, и у них не будет никакого выхода, кроме того, чтобы признать исламскую цивилизацию. По милости Всевышнего Аллаха, благодаря этой программе будут исправлены все ошибки, которые возникли после посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Всевышний Аллах посредством суры Аль-Фатиха разъяснил мне их ошибки. Истинным толкованием этого сна является то, что в мои скрытые способности было вложено особое знание суры Аль-Фатиха и общее понимание Священного Корана. Эти знания время от времени будут явлены мне посредством откровения, согласно потребностям времени. और बाद में मैंने खुद भी उनको भूल गया। जब सुबह मैंने अपने इस रोया का जिक्र हज़रत खलीफा अव्वल से किया और ये भी कहा कि ख्वाब में फरिश्ते ने जो बातें बताई थीं उनमें से बाज़
आँख खुलने पर मुझे याद थी, लेकिन सुबह उठने पर वो मेरे जहन में से निकल गईं। तो हज़रत खलीफा अव्वल खफा होकर कहने लगे कि तुमने इतना इल्म ज़ाया कर दिया, उनको नोट कर लेना चाहिए। Кроме этого, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: во время разногласий в общине Всевышний Аллах ниспослал мне откровение, которое гласит: мы размельчим их на мелкие кусочки. Те, кто оставил меня, почисляли себя к 95% от общего количества членов общины. Однако в каком состоянии они находятся теперь? Всевышний Аллах, согласно этому откровению, поистине размельчил их на мелкие кусочки. Господин Хаджа Камалуддин перед смертью написал: откровение Мирзы Махмуда исполнилось, и мы действительно были размельчены на мелкие кусочки. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: одним словом, Всевышний Аллах, раскрывая мне невидимое, подтвердил посредством меня пророчество об обетованном реформаторе и о том, что его будет сопровождать Святой Дух. Это были знамения Всевышнего Аллаха, которые были проявлены посредством меня. Это пророчество содержит в себе большие подробности. В последующие дни в связи с этим пророчеством в общинах будут проводиться собрания. Это будет транслироваться на спутниковом канале MTA. Членам общины следует принять в этом активное участие, чтобы углубить свои знания относительно этого пророчества. Это пророчество содержит в себе множество знамений. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, перечислил от 50 до 60 качеств обетованного реформатора, упомянутых в этом пророчестве. Все эти качества и знамения во всем величии проявились в сущности обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. मुशर्रफ होगा। ये अल्लाह ताला के निशानात हैं जो उसने मेरे ज़रिए से ज़ाहिर फरमाए हैं। ये आप फरमाते हैं और इस पेशगोई की लंबी तफसील है। बहरहाल आइंदा दिनों में जमातों में इस पेशगोई के हवाले से जलसे भी होंगे, MTA पर भी प्रोग्राम आ रहे हैं। अफराद जमात को उनमें ज़्यादा से ज़्यादा शामिल होना चाहिए, सुनना चाहिए, ताकि इस पेशगोई का गहराई में इल्म भी हो। इस पेशगोई में बेशुमार निशानात हैं, 50, 55, 60 बल्कि बाज़ निकाले हैं आपने, जो खुसूसियात बयान की गई हैं, इस पेशगोई की तफसीलात बयान हुई हैं और बड़ी शान से उस तमाम निशानात जो हैं हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ियल्लाहु अन्हु में पूरे हुए हैं। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله